Мы делаем вот в таких печах, у которых специально вот такую каминную дверцу делаем. Вот здесь дверца, как сказать, эффективный проем 500 на 500 миллиметров. Это немало, да? Вот смотрите, мы как делаем. Мы делаем такой бортик, чтобы ее открыть, вот так вот нужно кверху ручку и сюда. Вот тут делаем такой бортик специальный, чтобы дрова не вываливались, так скажем. И чтобы камином можно, печкой банной можно было пользоваться как камином, у нас вот, видите, вот воздуховод, такая щель, вот здоровый, вот воздуховод. Там внизу такой же воздуховод. Вот, и это позволяет сделать так. И мы делаем для людей, которые не любят экономить деньги, а хотят восторгаться вот открытым горением, трубу делаем 160 миллиметров. Тогда все горит очень здорово. Ну, об экономии дров надо забыть, увы. Наверху, конечно, там стоит шибер. Но если вы хотите, чтобы у вас вот при таком проеме 500 на 500, так вот, при открытых дверцах было горение, и сюда никакой копоти не шло наверх, то, пардон, надо сделать трубу на выходе здоровую. Тогда можно пользоваться банной печкой как камином. Пожалуйста. Но это не дешево, увы, никак не дешево. Да даже нужно, так оно интереснее. Ну вот как выскакивает, да, недаром по правилам метр от топки каминной должен быть, как сказать, никаких сгораемых. Вот эти вот штуки вот мы специально их и предусматривали, делали и для декора, да. Вот так симпатично. И чтобы дрова вдруг не сползли сюда. Вот. Вот так вот, бжик, все, вот они стоят. Ну, они не обезопасят от выскакивания угольков, ну, чтобы дрова вдруг туда не поползли. Вот так вот, вот такая вот штука. Вот можно сейчас еще набросать, да? Можно. Ну, можно мелких набросать. Или мелких пусть на будущее. Проверить ее, да, на это самое? Ну, да. Ну, чтобы проверить, проще мелких, они быстрее разбираться. На дымоудаление. А видишь, вот сюда дым идет, и его и отбивает этим самым. Отбивает. Раньше... От сигареты затягивает сюда, прям видно. Да. Ага, вот. Ну, ты даже тут сидел, курил, отсюда тянул. То есть его уже приводил сюда не пойдет. Я. То есть вот видишь, его сейчас как отбивает. Он внизу образуется, и его отбивает сразу воздухом, да? Да. Ну да, особенно если с этой стороны поджигать, так вообще будет. Так что вот предлагаю все-таки растапливать вот так вот, по науке, из глубины. Чуть-чуть туда закинули, чуть-чуть подождали, чтобы там дымоход весь, ну туда до верха хоть вышло, вот все, ну минут 5. А потом все толще и толще подкидывать деревяшечки. Вот, ну а пар и раньше было хорошо, и сейчас еще стало лучше. Не, ну сейчас за счет вот этого КПД, что разогревать стало больше. Ну, да, то есть чем горячее поверхность чугуна, тем пар лучше. То есть он впитывает, вода впитывает в себя эту энергию и переносит в парной. Просто вот тогда с Серегой парились, я там по привычке залил 2 литра, то что мы делаем там для парных такого объема, как на жихарке, а чересчур было много. То есть вода впитала в себя максимум энергии, ну ничего себе, она сколько, 2 метра проходила, впитала. Да. И как дала нам вообще там. Сейчас? Мы аж присели. А сейчас? А сейчас, ну я говорю, рекомендую просто достаточно 2 кружки закинуть. Все, и это уже достаточно? Ну нормально уже. И еще подбрасывать там, еще 2. Потому что сейчас больше разогрев стал, да? Больше разогрев, и вода больше переносит энергии. Ну, можно, вот если хочется, допустим, захотелось влажного пара, можно там 2 литра вылить, но с открытыми окнами. Слушай, ну хорошо, прям туда. Ну, не то, что влажного, ну можно пар разный готовить. Вот чем больше мощность, ну как вот машина у тебя, да, прикинь, у тебя был бы там 9-ка крутая, да, но с двигателем от велосипеда, да, ну, педали такие, сидишь, крутишь, вот. Да, а когда двигатель у тебя там, будь здоров,
огромного объема, да еще оборотистый, ты можешь регулировать. Хочешь так поддал, хочешь так поддал. Слушай, ну даже ветер сейчас, да, на улице и то это самое. Да, вот тут даже... Ну можно открыть окна, да, посмотреть, что там. То есть бах, окна открыли, все путем. А если окна не влияет. То просто нарушается этот самый, да? Ну вот, допустим, мы окна открыли, да, а там ветер. И вот поток воздуха туда идет, массив прям, он же отсюда тоже потянет. А когда совсем сильный ветер, он может прям сверху вот так вот тянуть. Наоборот, вот обратная тяга так называемая. Поэтому именно при растопке, пока еще канал дымохода холодный, лучше все окна закрывать. Он сейчас разогрелся? Сейчас все горячо уже, сейчас он ни на что не влияет. Я даже посмотрю, там в трубе как дым идет. Ну тут видно все, вот даже при открытых дверцах все туда уходит. Вот, загораем. Ей можно пользоваться как камином. Ну, заказчик вроде довольно сидит. Ну, то он дороги строит, асфальт закатывает. Не закатал же он меня в асфальт все-таки. Вот. Все идет по плану, все нормально. Вот. А потом уже можно и вот такие вот нормальные уже он туда, здоровики вот туда закидывать. Вот. И дым сюда не идет, а можно сидеть на кресле и смотреть на красоту огня. Вот так. Ну, если вдруг до одури взять, пооткрывать все окна, и на первом, и на втором этаже, и будет ветер, то может начаться эффект обратной тяги. Поэтому дефлектор, он спасает от таких вещей. Он препятствует не столько вот борьбе с ветром снаружи, сколько вот от таких даже вещей. Он препятствует тому, чтобы вот, ну, как бы сказать, зона там не образовалась такого вот повышенного давления там, где не должно быть сверху. Ну вот наверху, который ставится. Его регулировать? Ну он не то, что регулирует, он создает стабильность. Стабильность давления, так скажем. Вот так вот. Он и с ветром борется, то есть с порывами ветра, дефлектор. И препятствует вот такому вот эффекту обратной тяги. Потому что ну, дым идет по пути наименьшего сопротивления. Ну не только дым, все, и люди так, многие тоже идут. Вот этих отверстий достаточно, да? Предостаточно. Вот этих да. вот. Предостаточно. Их отдельно добивать не надо? Вообще делается расчет как? Вот допустим... Не, я имею в виду, вот они широкие, узкие, вот их, они перфоратором еще нужно было прочистить? Мы прочистили их, арматуру протыкали. Делается расчет, допустим, площадь сечения дымохода, ну, допустим, труба, вот сколько, 140 диаметром, да, там, я не помню, сколько квадратных там миллиметров площадь сечения. И она должна быть равна площади сечения вот этих всех. Вот, допустим, вот это вот, да, у нас получается 150 на 150, сзади печки стоит канал, по которому воздух заходит. Вот это вот щель. Да, потом там еще много щелей. Вот под зольником, где воздух проходит, он со всех сторон зольника распространяется, еще там он у нас вот проходит. Да. И зольники прорезаны. Под зольником, да? Да, и тут. И вот через эти вот щели тоже проходят. Вот эти щели нужны для... Сразу тянуть по-другому стало. Конечно, лучше стало делать. Вот эти щели нужны вот для регулировки. Допустим, когда вам не надо, чтобы прям пламя сразу улетало в топку, вы перекрываете, и воздуха идет меньше. Ну, горение не то, что там сразу там падает, куда-то ухудшается, но воздуха меньше, энергии выделяется из дров меньше. Вот так вот. Такой закон. Открой и попробуй сейчас сразу. Откроем, да, будет воздуха больше, горения больше, энергии выделяется больше. И наверху у вас стоит шиберная заслонка, она тоже позволяет вот это регулировать. Вот. Сюда еще там вот в эти щели воздух подается. Вот такая история. И площадь сечения вот этих вот каналов у поддувала должна быть ни в коем случае не меньше площади сечения самого дымохода. Тогда горение нормальное. То есть, если у нас когда слишком хорошая тяга, то из топки выдувает, ну,
жар выдувает. Но здесь у нас топка очень длинная. Здесь у нас топка высотой 2 с лишним метра, 2,20. Как раз, чтобы вот эффективно снимать тепло. И со всех сторон этой топки прижат чугун, чтобы максимально это увеличить. Вот такая вот история. Ну а там сейчас пойдемте в парную, покажу, как там вот особенности некоторые. Идем? Так. Тут я картон пока проложил на ступеньках, потому что еще окончики будут, ручки вставлять, чтобы они тут не затоптали. Вот лучше сюда подняться, Дмитрий, да? Я что предлагаю? Вот чтобы, когда человек лежит, да, допустим, вот это окошечко чуть-чуть приоткрыли, голова тут, да, вот его парим, воздух проходит холодный. Вот. Вот это пусть всегда закрыто будет, чтобы струя вот туда шла. Вот такой. Потом еще вещь какая. Мы когда укладывали, вот эта липа, она была сырая, да? Ее шлифовать было бесполезно. Вот сейчас из нее повыделялась вот эта всякая чепуха. Это не криминально, это не грибок, не плесень, ничего. Это просто когда вот все работы у вас закончатся, пол положит, все там, эту плитку, там, вот там все, еще пыли будет дофига. Надо, чтобы шлифмашинкой кто-то прошелся. Она уже высохла, она уже хорошая, она уже видно, с ней ничего не пройдет, мы ее укрепили, то есть она не искривится, ничего с ней не будет, все четко. Она высохла, все заргут, все хорошо. Она еще высохла хорошо от пропарки. То есть древесина тут. То есть ее просто отдельно нужно будет. Ее шлифануть и все. Ну и тут-то шлифовать ничего не надо, просто пропылесосьте, а вот эту вот липу надо будет шлифануть. Чтобы был хороший пар, нужны хорошие дрова. Все говорят, что береза хорошие дрова. Конечно, хорошие. Ну, дает, когда она сухая, 20% влажности, дает температуру сгорания 850 градусов. Это нормально, это достаточно для хорошего пара. Но березы бывают разные. Вот, допустим, вот эти кругленькие полежки, это красиво, но они плохо сгорают. Поскольку, вот такие круглые дрова плохо горят. Тут у нас такой кран, то есть вот в таком положении максимальный выход пара, а в таком положении минимальный. То есть бжик, все. Там есть отверстие, через которое пар выходит. Но либо он выходит сдавленным, ну не то что сдавленным, он хорошо перемешивается через чугун, либо он выходит слишком просто так, вырывается. Все зависит от настроения заказчика. Таким образом можно регулировать не только шум выходящего пара, выдаст печка какой пар. Ну, видите. О, вы смотрите, что так. Вот. Ну, вот говорю, пар-то не видно, это он попадает на стекло объектива и запотевает. А так, тумбут, будь здоров. Шарашит прям. Ух. Вот. И он дает. Нифига себе. Ой, это. Ну, на такую парную, я думаю, хватит. Меньше пара, больше пара. Может еще? Сейчас. Нет, сразу было очень много, нужно чуть-чуть это. Ну да, чтобы он был такой покомфортнее. Да типа по-крутому. Я же типа с Сибири. Да, это вы знаете. Что вам тульским тут показать, как оно бывает? Да я смеюсь, как без юмора. Ну вот так, идем дальше. Ну, смотрите, как в любой, собственно, печке у нас регулировка происходит. Вот тут такая задвижка, закрыта, меньше горения, открыто, больше горения. Вот прям видно, да? Вот. Меньше горения, пламя так. Открыли, больше горения. Отличие от других печей какое? Вот точно так же, как у многих фирм, у нас тут такой портал. Здесь для удобства монтажа, чтобы вот
между печкой и кирпичом, чтобы зазор был. Еще раз обращаю ваше внимание, кирпич здесь лежит просто, мы в цеху положили, не раствор же укладывать тут, зачем? Это просто, чтобы было понятие, ну вот как, что тут происходит. В самом низу, как я говорю, у нас тут дровница. Вот она у нас вот так вот сделана. Вот, и вот там, смотрите, вот у нас там температура крышки, вот где 165 градусов он максимум, да? 168, 170, он даже 180. Температура возгорания древесины 250 градусов. 250-300 при условии хорошего продуха воздуха. А так можно сказать, что они тут лежат, эти деревяшки, и сушатся. Если вдруг что-то случилось вот с этим стеклом, то ну, лопнуло, треснуло. Там, взяли, сняли, поставили снизу и все. Если что. Вот тут у нас такой козырек сделан специально, ну, чтобы зульник можно было поставить. У нас там здоровенный зульник, большой-пребольшой. И наверху, как колосники, мы делаем из арматуры, можем положить чугунный какой-то, но из арматуры чем лучше, вот наш фирменный, мы делаем так, чтобы дрова, так сказать, разъезжались ближе к топке, чтобы они посередине не стояли. А наверху у нас он сделана, видите, такая вот специальная конструкция у нас там, ну вот, чтобы сразу в дымоход пламя не уходило, у нас вот такая вот, как сказать, купол такой, чтобы пламя расходилось по сторонам топок, по всем 4 сторонам. Ну. Здравствуйте, друзья! Мы начинаем принимать заказы на строительство бань и на отделку парных. Кто еще может так строить замки, не как жители волшебной страны Московии, где деньги растут отовсюду. Везде надо вкалывать, везде надо трудиться. И мы готовы для вас сделать хорошие бани. Построить все от нуля до самой крыши, до самой макушки.